Добрый день, дорогие телезрители и, конечно же, телезрительницы. В эфире первый весенний выпуск программы VivaTLEX. С чем же ассоциируется у нас начало весны? Конечно же, с теплом, светом, пробуждением всего самого прекрасного, что может подарить нам природа. А это, в свою очередь, символизируете вы, дорогие наши женщины. Вам и посвящается наша праздничная программа. 4 марта во дворце студентов университета проходил концерт. Он и стал главным подарком. Лучшие творческие коллективы, заслуженные и народные артисты Украины посвятили свою праздничную программу женщинам университета, создавая ту атмосферу, которая возможна только один раз в году, 8 марта. Я хотел бы сказать, что женщина в моей жизни заняла особое место. Ну, прежде всего, в семье, любимая супруга, две очаровательные дочери, пять внучат и правнучка. Таким образом, такое преимущественно женское, женская среда. Может быть, поэтому, а может быть и потому, что женщина в жизни каждого человека занимает действительно особое место, ибо она всегда лучше нас. Но она несет на себе основной груз – житейских проблем. Это семья, это забота, это питание, это уход, это воспитание детей, к которым мы очень часто имеем достаточно относительное отношение. Это ответственность за действия на тех должностях, которые занимаем. Что касается нашего вуза, к счастью, женщин уже больше. Поэтому надеяться, что университет будет работать лучше и лучше. Что главное теперь у нас сила ⁇ это наши женщины. Академики, профессора, кандидаты, доценты, преподаватели, очаровательные студентки, прекрасные сотрудницы, работники финансовых и других служб. Таким образом, для нашего коллектива женщина это играет очень важную роль. И в этот предпраздничный день я хотел бы поздравить прежде всего. Пожелать им доброго здоровья, большого счастья, мира и благополучия. Счастья им и их близких. И пусть окажут на Украине им счастье завжди и в усьому. В святом страну, дорогие жінки. наш вуз, он богат именно на прекрасных, э, великолепных э, девушек, женщин. Даже в последнее время среди профессорско-преподавательского состава э, у нас увеличивается, и это правильно, увеличивается количество э, преподавателей, педагогов, женщин. Поэтому, естественно, что они, это картина нашей действительности. – это счастье нашей жизни. Поэтому всех их хотелось бы поздравить, пожелать им здоровья, счастья, большой любви. Рядышком надежных, крепких мужчин, которые будут помогать им в реализации их желаний. С праздником! Все більше жінок останнім часом приходять в науку і в освіту. Все більше жінок приходить зараз на керівні посади і в науці, і в освіті. Ми цьому дуже раді, і ми вітаємо такі процеси, особливо напередодні таких свят великих, весняних, красивих, чудових. 8 березня ми вітаємо всіх жінок з цими святами і бажаємо, щоб. Вони були завжди найкращими, бо, як відомо, кращих жінок, чим у нас в Україні немає ніде. З Святом вас здоров'я, красоти, бажання, світлого настрою і всього вам найкращого. Дорогие очаровательные женщины, дворец студентов всегда работает только для женщин. А в этот день я сердечно от всей души поздравляю вас. Будьте всегда очаровательны и вдохновляйте нас.